ПВМ-ка! зале его на открытии. Приехал на второе мероприятие. Сын, чтобы я... Мы всегда рады его видеть. поскольку этот человек не жалеет ни резины, ни своего автомобиля, чтобы радовать нас прикольными заездами. Особенно радуются БМВшники. Я думаю, если сделать музыку тише на этот заезд, никто не обидится. Все хотят услышать звук мотора. Это самая приятная музыка. Внимание на светофор! 3,2 литра BMW, рядная шестерка, атмосфера, v-образная шестерка битурбо унисана. Результат не заставил себя долго ждать Итак... 13.7 у BMW. Nissan. Nissan у нас зацепил. проехал к, к нашим датчикам. Я надеюсь, все нормально. К сожалению, мы его времени не узнаем. Итак, Mercedes. Одним словом, гелик. Машина, о которой мечтают многие. Но, как я говорил на прошлом мероприятии... Это машина, которую можно было захотеть в 70-е и купить новый в салоне сейчас. Ну, только стоимость чуть разная. Ну и Ford Mustang. Машина, о которой можно ничего не говорить. Все и так все уже поняли. Особенно по маленькому шилдику на переднем крыле 5.0. Сейчас мы узнаем, кто быстрее. Внимание на светофор! на старте гораздо лучше цепляется за асфальт. Посмотрим, дотянет ли этот полный привод до финиша. Вы не поверите. Дотянул. 13,3. Побеждает Мерседес. Ничего себе.